При выборе каминной топки с гильотиной, то есть с вертикальным подъемом дверцы вверх, существует два стереотипных мнения, о которых надо знать. Первое стереотипное мнение связано с тем, что вы приобретаете камин два в одном, то есть и закрытый, и открытый. То есть когда стекло опущено, закрытый камин, поднято, вы получаете открытый камин. Это не совсем так. И второй стереотип касается того, что дверца камина, которая поднимается вверх, будет или самоопускаться, или не самоопускающая конструкция. Из-за этого возникает очень много таких конфликтных ситуаций между продавцами или те, кто установил топку, и заказчиками. Почему? То есть начну именно со второго стереотипа по поводу самозакрывающейся дверцы. Чем она отличается? То есть вне самозакрывающейся дверцы, как на этой топке, дверца у нас будет фиксироваться в любом положении, которое мы задаем. То есть и в минимальном, и в среднем, и в максимальном, до той высоты, до которой она уходит. Всегда будет оставаться в том же положении. Поэтому можно ее отпустить и двумя руками подбросить или почистить камин. То есть более удобная. Но в моделях, которые не самозакрывающиеся, за счет того, что вес будет больше именно стекла, одной рукой подбрасывается дрова, а второй держится стекло, потому что при отпускании стекло пойдет вниз и само дозакроется. Почему оно именно дозакроется? Потому что там существует такой так называемый доводчик, чтобы дверца прижалась. Вот как здесь я сейчас плавненько, оп, и вот она дотянула. Вот еще раз. Раз. И дотянула. Если останется вот такая щель небольшая, не до закрытия, приведет к тому, что очень большое количество воздуха туда будет попадать в топку, температура будет повышаться, нагнетать и приведет к тому, что выйдет из строя и футировка, и может повреждению дверцы. Поэтому этот момент очень важен. И раньше по стандарту 18895 все топки нормальные производители прописывали: эта дверца или не самозакрывающаяся, или самозакрывающаяся. На сегодняшний момент многие производители, наоборот, докладывают грузики, которые позволяют балансировать. То есть топка приходит, и она практически всегда, стекло будет убегать вниз, самозакрывающаяся. Но за счет того, что добавляем грузики, мы начинаем балансировать вес стекла с дверцей и вес этого груза. И поэтому можем фиксировать ее практически везде, где мы хотим. И по второму стереотипу. По второму стереотипу это касается того, что мы превращаем из закрытого камина при подъеме гильотины вверх, превращаем открытый камин. Не совсем так. Берем обыкновенную инструкцию. И в инструкции все очень четко прописано. Следует отличать вопрос, является ли топка камином открытого типа. Камин открытого типа в Германии не подлежит требованиям комиссии, предъявляемым федеральным постановлением об ограничении промышленных загрязнений атмосферы стандарт БИМ. Изготовитель определяет принцип работы топки и тем самым устанавливает, может ли устройство эксплуатироваться в открытом режиме, и тем самым считается ли оно камином открытого типа. Нормальный производитель четко прописывает, то есть под каждую каминную топку, является ли она самозакрывающейся и возможно ли эксплуатация этой топки в открытом режиме. Эксплуатация не каждой топки возможна в открытом режиме, и нормальный производитель это очень четко и пропишет, и укажет.